день премьер. Мы не мыслим себе без премьер музыкальных и без премьер поэтических. Но поскольку наш клуб искусств и премьер также художественных, вы знаете, что часто у нас бывают гости художники, и мы говорим о живописи. Но вот сегодня мы послушаем с вами замечательного русского поэта Дмитрия Борисовича Кедрина, столетие которого мы будем праздновать в феврале 2007 года. Это как бы навстречу наш подарок поэзии Кедрина сегодня прозвучит. И надо сказать, что Дмитрий Борисович Кедрин, как и Дмитрий Шостакович, это классик наш, классик 20 века. Ибо поэзия Дмитрия Борисовича Кедрина, она уникальна своей многожанростью и необыкновенной традиционностью вместе с тем. Традиционность в понимании всех красот своего языка, русского языка. Дмитрий Борисович, можно сказать, преемник вот этой традиции Пушкина, Лермонтова, Есенина, но очень по-своему раскрыл и свой мир, и образный мир мира. И вот мне очень хотелось бы, чтобы сегодня прозвучало несколько стихотворений Дмитрия Борисовича Кедрина. Я приглашаю на сцену, читает артист Андрей Гетман. Дмитрий Борисович, глухарь, вы услышите, все мне мерещится поле с гречихой. Глухота и приглашение на дачу. Выйдь на зорьке и ступай на север по болотам, камушкам и мхам. Распустив хвоста колючий веер, на сосне красуется глухарь. Тонкий дух весенней благодати, свет звезды, как первая слеза. И глухарь, кудесник бородатый, закрывает желтые глаза. Из дремотных облаков и торгла яркий блеск холодная заря, и звенит чумная от восторга, заревая песня глухаря. Счастлив тем, что чувствует и дышит, красотой восхода упоен, ничего не видит и не слышит, ничего не замечает он. Он поет, листвы купав болотных, паутинку, белку и зарю. И в упор подкравшийся охотник из берданки бьет по глухарю. Может, так же в счастье день желанный, в час, когда я буду петь горя, и в меня ударит смерть нежданно, как его тропинка в глухаря. Все мне мерещится поле с гречихою, в маленьком доме сирень на окне. Ясное, ясное, тихое, тихое, летнее утро мерещится мне.
Церковка наша мерещится мне, чудится мне, будто песню печальную мать надо мною поет в полусне. Узкая, узкая, дальняя, дальняя, в поле дорога мерещится мне. Где же тот дом с оторвавшейся ставнею, комната с пестрым ковром на стене? Милая, милая, давнее, давнее, детство мое вспоминается мне. Война ветховенским пером чудовищные ноты пишет, ее октав железный гром, мертвец в гробу, и тот услышит. Но что за уши мне даны, оглохшие в громе этих схваток, из всей симфонии войны я слышу только плач солдаток. Итак, приезжайте к нам завтра, не позже. У нас васильки собирай хоть охапкой. Сегодня прошел замечательный дождик, серебряный гвоздик с алмазной шляпкой. Он брызнул из маленькой, маленькой тучки и шел специально для вас, для дачного леса. Раскатистый гром, его верный попутчик, над ним хохотал, как подпивший повеса. На Пушкина в 9 идет электричка. Послушайте, вы отказаться не вправе. Кукушка снесла в нашей роще яичко, чтоб вас с наступающим счастьем поздравить. Не будьте ленивы, не будьте упрямы, пораньше проснитесь, не мешкая встаньте. В кокетливых шляпах, как модные дамы, в лесу мухоморы стоят на пуанте. Вам будет на сцене лесного театра вся наша программа показана разом. Чудесный денек приготовлен на завтра, и гром обеспечен, и дождик заказан.